Внутри в городе, как люди воспринимают антитеррористическую операцию? Позитивно, негативно? И сколько знаете, вообще людей осталось? Дело в том, что на этот вопрос нужно отвечать, беря во внимание разрыв во времени. Если поначалу поддержка ДНР была, скажем так, достаточно ощутимой, и это даже позволило, ну на мой взгляд, невиданное собрание собрать на 9 мая на площади, ну, конечно, состоящая частично из зилак, понятно. Но тем не менее, то есть раньше таких мероприятий массовых я даже и не помню, чтобы у нас происходили в Славянске. Все это было связано с тем, что жители не только Славянска, а вообще юго-востока Украины, они не увидели результатов, которые добивался тот же Майдан. То есть, а Майдан добивался перезагрузки власти, насколько мне известно, а не смены портретов. И когда они увидели, что на местах начальников город делал судьи, прокуроры и так далее, остаются все те же самые люди и ничего не меняется, то когда начали захватывать именно силовые структуры, там прокуратуру унижать, там город дел захватывать, СБУ захватывать, то естественно рядовым гражданам, которые совершенно им безразличной геополитикой, какие-то там тонкости политические, они это, конечно, восприняли положительно и, можно сказать, были этому рады. Сейчас, после того, как у многих жителей разбомбили дома, у кого-то убили родственников, кто-то начинает просто действительно замечать в городе лица кавказской национальности, то есть то ли это выходцы Южной Осетии, то ли чеченские ребята, которые занимаются реальным беспределом, когда практически разрушен весь малый и средний бизнес в городе, он просто стал нищим на сегодняшний день. И неизвестно, как это все вообще можно будет восстановить. У многих людей начинает появляться понимание того, что война эта была никому, из людей не нужна. Вот. Но, но при этом вот это вот затягивание АТО и все остальное, оно еще больше людей настраивает на плохое мнение даже о нынешней власти. Почему? Потому что люди устали от всего этого, им хочется мира, им хочется, чтобы в конце концов это все закончилось, любым способом закончилось. И настала нормальная жизнь, когда платятся пенсии, когда работают люди, когда дети могут спокойно пойти в школу, а кто-то там начать в конце концов восстанавливать свое разрушенное жилье. Да? А ничего этого не видно даже в перспективе. За каждым перемирием только нарастают у боевиков силы. То есть заканчивается одно перемирие, оно продлевается как вот сейчас еще на три дня у людей возникает закономерный вопрос. Они чего ждут, чтобы там помимо танков у сепаратистов появились еще и самолеты? А вот это пенсии, когда в последний раз в городе платили, вы не знаете? Ну я не получал пенсию платы. за июнь месяц. Мать моя и жена тоже пенсионеры, тоже этой пенсии не получали за июнь месяц. Не все ее получили и за май. Эту ага. пенсию. О зарплатах вообще, как бы говорить, преждевременно. То есть инкассации в городе нет никакой. То есть банкоматы не работают, почта центральная не работает, она занята. Вообще ничего в городе не работает. В городе нет воды, нет света, местами нет газа. А насколько вот количество жертв среди гражданского населения в результате обстрелов? Кто вообще ведет эти обстрелы? Потому что. Обстрелы ведет, ведут, ведутся с двух сторон. Нельзя говорить однобоко, что обстрелы ведутся только украинской армией или только сепаратистами. Стреляют и те, и другие, это война, пули летают в обе стороны. Но если выстрелы украинской армии, их можно четко увидеть и проследить, они в основном по данным разведки наносятся по местам дислокации этих боевиков, то есть там, где располагаются, по всей видимости, их казармы, там оружейные склады, склады боеприпасов, крупные блокпосты, как в районе, например, СБУ Славянского. То есть, когда удары наносятся туда, то есть видно, ясно и понятно, что это, по всей видимости, удары ну, проводятся украинской армии. А когда идет стрельба из минометов по частному сектору, и рядом нет ни промзоны, ни блокпостов, ничего, и причем зачастую по разлету осколков мужское население, здравое, служившее в армии, может достаточно просто определить, откуда этот выстрел наносился. То это видно, что такие выстрелы наносятся именно сепаратистами, именно из минометов, именно по жилым домам они наносятся с единственной целью настроить население против украинской власти, против украинской армии, против Национальной гвардии. В таком духе то есть идет и продолжается. Скажем так, обработка психологическое население в этом плане. При а заложников много осталось у террористов? На сегодняшний момент сложно сказать, сколько их там осталось. Но на тот момент, когда я побывал на подвале СБУ, в том помещении, где я находился, было больше 10 человек. Но это было не единственное помещение, где они находились. Я думаю, что на тот момент их было около 40 Заложников. Вот режиссер этот Юров, по-моему, и кто-то с его... И да, парень-помощник, и... да, я их видел. Они если... до сих пор, да, в плену? Насколько мне известно, до сих пор они в плену, и вот эта Amnesty International организация как бы тоже старается заниматься этим вопросом и помочь этим ребятам. И лично для меня вообще непонятно, почему им было уделено такое пристальное внимание со стороны сепаратистов. Они не похожи на ребят из правого сектора, они не похожи на ребят там, из нацгвардии. На вид это ну, обычные молодые люди, которые... А как террористы объясняют, зачем вообще ну, такое пристальное внимание к этим людям? Они как да никак они никому ничего не объясняют. Но ну, я вам могу сказать, что это один из методов психологического давления на людей. Uh -huh. Это для того, чтобы другие журналисты сначала подумали, прежде чем ехать на ту территорию. Я думаю, что так. По крайней мере, я в Харькове, когда находился, я видел там журналистов с центральных телеканалов, там ТРК Украина, например, ребята стояли. Я у них подошел спокойно, культурно спросил, ребята, почему вы не едете в зону АТО? Там ведь столько много информации интересной для вас, которую люди хотят увидеть и увидеть реальное положение вещей. Ну, мне сказали вполне открыто, что да, действительно, мы просто туда боимся ехать, потому что это опасно для жизни. Редакция нас не пошлет. И в принципе мне их страхи понятны этих людей, потому что когда находят трупы с отрезанными гениталиями, когда находят э, целые серии трупов э, потрошенных без внутренностей ну понятно, что Такие хоть... случаи славянские есть, да? да? Да, буквально несколько дней назад звонил человек и рассказывал мне об этом. А когда был выстрел на улице Вавилова у нас, когда погиб маленький ребенок и женщина 30-летняя то было ощущение такое, что людей расстреливают специально. Мало того, работает, смотрите, какая схема. Женщины заметили, что выстрел по улице Вавилова наносился из района железнодорожных путей, где по определению украинской армии нет и быть не может. То есть там она не находится. Буквально сразу после расстрела этого... Э подъезжают, как обычно, люди там, то ли на мини-мотоциклах, то ли на велосипедах, и начинают говорить, что мы видели, что стреляли якобы с горы Карачун. И стоит кому-то из граждан сказать, ну, скажем так, остановить эту ложь и начать высказывать свою честную, честную, просто честную позицию по этому вопросу, можно нарваться на серьезные неприятности. То есть есть люди, которые по определенным причинам проводят работу, ну, предателей. Они и информаторы, и дезинформаторы, и провокаторы, ну еще и шпионы за своими собственными Ну соседями. как бы вы оценили, какой уровень поддержки ДНР сейчас в городе остался? Сложно оценить уровень поддержки ДНР в городе сейчас, потому что большая часть населения оттуда выехала. Я думаю, что на сегодняшний день около 30 тысяч не больше находится в Славянске. И уровень поддержки его нужно дифференцировать. Поймите, если в семье сын, по причине безработицы и нищеты, взял за 300 рублей в руки автомат. И на больше он в жизни никогда не был способен. То есть, естественно, автоматически его мать, сестра, там, допустим, и отец, которые просто политичные люди, то они как бы по факту получаются уже сторонниками ДНР. И, естественно, им жалко своего сына, совершившего, пусть глупый поступок. Но назвать это действительной поддержкой ДНР и их действий. Но ну, я думаю, что это будет неправильно. И какой, какие настроения сейчас среди боевиков. Ну, ну как они. Среди... Боевой дух у них есть какой-то, либо. Среди боевиков сложно сказать, потому что боевики тоже можно их разделить на несколько групп. А спецы, которые сидят в здании СБУ, это действительно спецы. Это действительно люди, знающие психологию и многие другие науки, которые позволяют им быть на голову выше сотрудников нашего СБУ. Вот. И работу они свою знают хорошо. Это один контингент. Это просто специалисты, которые выполняют свою работу. Есть наемники, которые приехали из Российской Федерации, из Крыма. Естественно, их работа по сравнению с нашими, скажем так, сепаратистами оплачивается более достойно. А наши там выступают как пушечное мясо. Я вам скажу, что ни в здании СБУ внутри, там никакой серьезной работы никому из них не поручают. Почему это понятно? Потому что стоит посмотреть на контингент местных жителей, вышедших на баррикады, и станет понятно, что в основном это клиенты алконаркодиспансера, понимаете? Угу. По большому счету. Поэтому разное настроение. Но они все, естественно, не верят в свою амнистию по причине, опять же, какой информационная блокада. В городе нет телевидения, радио, интернета, электричества. То есть эти людям приходится полагаться на информацию людей, которые им эту информацию дают. А дают ее, естественно, такую в том виде, чтобы у них возникало ощущение страха за свою жизнь. А в Россию они думают вернуться там? предпринять какие попытки. Они-то, конечно, думают в Россию вернуться. И даже со слов самого Гиркина, это достаточно идейный человек ну, по крайней мере, мне так кажется. Я думаю, что это человек, который еще может в результате устроить собственный Майдан на Красной площади. Потому что злые они на, с их точки зрения, предательство Путина. И в их понятии Новороссия как бы имеет право на существование. Не знаю какое, но по их понятиям имеет. А что касается рядовых, я думаю, они там ничего не решают, и никто назад на территории Российской Федерации их не ждет. По моему мнению, их туда и послали для того, чтобы их просто уничтожили здесь, на этой земле. А украинская армия, как у нее боевой дух моральный? Украинская армия дух достаточно высокий, боевой. Я проезжал блокпосты, я видел этих ребят, и мне, честно говоря, непонятно частое упоминание о якобы бедности нашей армии, о как бы ее небоеспособности. Ну, по крайней мере, та техника, которую я увидел, достаточно серьезное скопление техники там находится. Ну, естественно, были там ребята молодые срочники, но наряду с этим я видел действительно специалистов, взрослых мужчин, 30-летних, по которым явно видно, что это не дети малые воевать умеют, и таких ребят там тоже я видел, их хватает. Поэтому я думаю, что украинская армия находится в приподнятом боевом духе. Просто армия есть армия, это люди приказа и его исполнения. И пока не будет ясности для солдат, что им дана, скажем так, возможность выполнить свой долг перед Родиной в полном объеме, то результата мы не увидим.